Всем привет и приятного просмотра. Продолжаем проходить в полицию. Нашу любимую полицию. Ну чё, едем на работу, у нас четверг, сентябрь. Третье, что я не помню, часа точности. Все увидим. Опа, тут что-то мультик какой-то пошел. With that outfit, I could see you coming a mile away, Mr. Boyd. Ah, Mr. Chaffee. Knowing your love of theatrics, I was afraid you'd keep the mystery surrounding the dentist going for at least another day or two. What could you mean, Mr. Boyd? Well, it's true. Robespierre does have a passion for mystery and the dramatic. But there's no need to confuse the actor with his character. For you, I'll play the hurried businessman who likes to cut to the chase. That's not quite me either, but though this mask I wear is quite a burden, I have long grown used to it. Besides, I don't want to distract you from your 180-day quest, not for a second longer than necessary. My, is half your time already up? You simply cannot imagine, Mr. Boyd, the painstaking work I've done to cultivate this maniac image. I turn to such literature the likes of which I wish I never knew. If our law enforcement agencies possessed even the slightest aesthetic sense, they would have instantly seen the game for what it was. And the postcards. What can I say? And if the real dentist turned up again at the wrong moment? I don't imagine lunatics take kindly to imposters. The dentist died of a heart attack last spring while he was sunbathing on the beach. I discovered this quite by accident, from a university friend, a therapist. It was he who convinced the dentist to stop killing, by the way. Why the murders? Obviously they'd all been raped by Rogers. It would have been much easier to just get him to talk. Mr. Boyd, the last thing I want is to appear a brutish butcher. I spent enough time on these women to know they were no use to me alive. Not sure if I should be ashamed to say it, but Stuart Rogers far surpasses me in his ability to intimidate people. Apparently, such things only come with experience. But murder? For that, I truly do feel ashamed. It's a burden I shall have to bear for the rest of my days. But sadly, it's not my greatest shame. What could be more shameful? To frame an innocent woman for such terrible crimes? What? Are you unhappy with a woman cast as the serial killer? Firstly, I'd say Dear Jordan adds a certain grace to the whole sordid story. And second, of all the people I hold in my debt, she's the strongest. And not just physically. Third, she had good reason to settle her debt with me as quickly as possible. Without going into details, I'll just say that she's a very, very caring mother. Do these taste good? Had we met earlier, Mr. Boyd, I would have shown you a far more refined pleasure, one without such an unpleasant smell. I'm afraid to even imagine what you count as pleasures, Mr. Chaffee. Fountains of blood in the city square? Mr. Boyd, you're not listening to me at all. I didn't take any enjoyment from the killings. Everything I've done was of strict necessity. I couldn't make Jordan kill all the women that Rogers raped. That would have been excessive. If I had made her kill them all, you'd be rather upset, no? I can't say I fully understand your plan, Mr. Chaffee, but you've given me more than enough reasons to arrest you. Yes, but allow me to counter them with one good reason not to. I think you mentioned you dined here once? Yes, not the best restaurant in town. And maybe you're just not familiar with the full range of our services. Mm.
I inherited this tasteless place from my father, I knew I could never make it into an exquisite restaurant. Instead, I accentuated the atrocity of it all, an aesthetic of a different kind. Now I even live here. To me, this complex is like a microcosm of Freiburg. But we're not here to talk about that. At school, I read a French novel whose name doesn't need mentioning, and I read many amazing things. It seems that in Paris, just before the Revolution, certain places were quite popular. People of wealth and taste visited from the city, shed their luxurious coats, peeled off their white gloves, and with the help of the local farmer, they brutally stabbed a hole in a bull and decorated themselves with the splattering blood as they prepared a large piece of meat for the fire. In the bull's suffering, these effeminate aristocrats found a perverse sort of pleasure. Now I make these pleasures available to the people of Freiburg. I will be honest with you. People who pursue such cruelty truly are crazy. But what is interesting... The best steaks are cut from the tender meat of young bulls. 11 months is just right. Beautiful, healthy, full of strength. But these wealthy degenerates who pay $7,000 so our experts will show them where to plunge the blade for maximum effect, even they don't have the spirit to slaughter the young bull. The thought never enters their minds. They look into the eyes of the healthy animal, bursting with energy, and they quickly shuffle past. As if by instinct, they are drawn to the old, weary, fading bulls. And then, with terrible smiles on their faces, they chew through tough steaks that taste of burning rubber. They feel that they're doing something real with their own hands, a sort of natural selection, as if they're agents in the natural process. But nature also teaches us that the old beast, unable to fend off any threat, might yet survive if it cowers in a dark corner and pretends it doesn't exist. Then, perhaps, the young predator will pass. Mr. Scott will drive you back. I'm late for an appointment. Mr. Boyd, you won't believe it, but the person I just got off the phone with was talking about you. Seems like I'm pretty popular these days. By the way, Mr. Boyd, I've got to ask, why $500,000? Go fuck yourself, Troy Starr. Доброе утро. Нифига, конференция у нас сейчас. Ничего, ну ладно. Мистер Бой, в городе 2 недели оборудный безумец, а вы не сделал ничего, чтобы его остановить. Что бы стало бы в Фейнбурге, если бы федеральные агенты не пришли на помощь и не арестовали дантиста? Мы бы поймали дантист без посторонней помощи. Город захлестнул настоящая паника после вашей пресс-конференции. А дантисты, почему вы не подумали, что и так будет говорить людям? Я не журналист, и мне не платят за то, чтобы я искал действительность. После кого... После того провала любой уважаемый себя чиновник уходит в отставку. Какие у вас планы? В городе еще много проблем, и я из тех, кто бежит. Я не из тех, кто бежит от трудностей. Как вы прокомментируете слухи о связи мэра Роджерса со... 7 из 5 жертвами дантистов в Фейсбук. Без комментариев. Мне ничего, нечего сказать.
Спасибо. Вот и все. Все какая-то фигня будет. О, пятница. 4 октября. Что там, мэрия-то против меня пошла? Нет. Джейк Бойд... Арест дантист был неизбежен. Джейк Бойд, люди заслужили правду от дантисты. Сильный убийц Альберт Рамирес подал в суд на город. Нифига себе. И ладно, работать, поехали. Это повороты большие. Так, кажется, я забыл покормить дома рыбок. Офигеть. Не. Шеф, у моего сына обнаружил серьезную болезнь. Кажется, я сегодня не смогу работать. Я всю ночь читал захватывающий роман. Нет. Ребенка, да. Ну вот это вот, как он называется-то? Роман какой-то. Приедешь домой, прочитаешь, ничего страшного. Да, я еще чуть-чуть приболел. Насморк, блин. Дантист за решеткой, отличная работа. Нифига себе, сколько дали. 87500. Из-за этого будет чуть-чуть это нос забитый. Речь другая, все такое по-другому. Вот так вот дела такие. Ну чё, зарплата. Понятно, результат. Понятно, так. Вот это будет сделаем. Так. Окей. Так, персонал. Тут одинаково. Да пофигу, иди туда, короче. Так, ваша доля. Отдать 50%. Все остальное. Так, алло, полиция, это Долорес Паркс. То мне в дом кто-то проник, я слышу отчетливые шаги. На первом этаже мой муж был в командировке и должен вернуться только через час. Срочно приезжайте, наверняка это какой-то террорист, который ограбит и засилует меня. Я заперлась в комнате, едва и дверь сдержит этого дверя. Ловаш. Кук, езжай туда вдвоем. Я 100% уверен, это ложная тревога. Это Буш ее приехал, блин. Заранее. Может просто офигеть, сейчас это его уже полицию вызвали, да? Так, под зданием мэрии собралась толпа людей, которые требуют от Чироки легализации Эдвадазии. Моя жизнь, моя смерть, выбор мой. Скандирую протест, работник КВР сообщил, что люди принесли и освободили плакаты и достроены миром. Брест, Яса, дурак, Йоргес, отъезжай туда, а вот второй его оставить. Нифига тебе, что вообще и нет. Нет, он нормальный. Это котик почему-то усталый у нас какая-то. Поведусь, сказал чуть раньше, это вот... Топтался в доме. Я и говорю об этом, ложный вызов. Я в виду был, на самом деле. Так, библиотека. В библиотеку пришел молодой человек, который попросил целый набор книг по химии. И многографии по взрывоопасным веществам, а также издание на экстремистическую тематику. Многие запрещающие книги даже запрещены. Зачем библиотекарь? Парень выглядит очень угрожающе, я просто кровь в жилах составил. Ну, Фичбах, Коти и Чубак, езжай туда. Ну что, все, готово. Молодцы, просто пойманы. Хорошо сработались. Давайте посмотрим, что в расследовании. Открыть дело. Давай, езжай, разберись с этим делом. А следующий этап дело, а я это... Подозреваю, заметил полицию, схватил из сумки огромный нож и бросил... в библиотекарю криков. Это ты вызвал их, судья. Эх,
хорошо сработает, конечно, у вас самый опыт здесь. Ой, сколько опытов имеет его. Опа, а что тут есть? Так, начальник Бойд, я представляю интересы крупной части военной корпоратива, который в данный момент готовится привлечь крупные известия в нашем городе. Мы готовы презентацию и интересов, по которым хотел бы разыграть представитель, показывает несостоятельную полицию, вопросы безопасности населения. Показать несостоятельность полиции, вопросы безопасности населения. Поймите, что это просто бизнес, на котором мы все можем выиграть. Поставьте пару часиков на своих наиболее слабых, ленивых подчиненных, на фоне которого мои ребята будут выглядеть просто гладиаторами. Я обещаю, что фирма не останется перед вами в долгу. Ладно, езжайте, короче. Ясно, и лаваш. Вообще-то я бы не отправлял туда, на самом деле. Показать состояние, блин. Сейчас бы фиговое состояние покажем. И все. Так, вызов здесь. Прихожанка Мана Буш по дороге церкви встретила группу невероятно странных подростков. Они бегают в идиотских костюмах, дрались на палках и разговаривали через пульты от телевизоров. Наверняка это сумасшедшие сбежали от психбольницы. Поскорее поймать их. Отправьте их обратно. Блеск, кук, дурак. Втроем справитесь. Это фигня, я даже думаю, просто вред. Мелкие пошли погулять. Я такое чувство. Ну что, тут отчет? Шеф, эти ребята просто машины. Не сдача-то подозрительные, но многие научились у них. 20 минут этими ребятами понял. Последние годы Академии мистер Коттел, кажется, был очень доволен нашим выступлением. Я благодарен. Продолжим бесплатно пройти курс подготовки их тренировок, комплекты. Что вы думаете? Ничего не думаете. Да-да-да. И вот 5000 мне дали. Ну как... Члены клуба поклонников научной фантастики просто выбрались в парк. Понятно, все это такие думчи тут странные, слишком. Слишком странно. Чего такого хорошего? Так. Гестит Шелл вывела из себя какой-то свечай от Бетью Таланда. Она схватила степлер и стала бить и по колено, по голове. Зачем мистер Шелл заорал во все горло и набросился на секретаря. У него какой-то нервный взрыв. Приезжайте скорее, умоляю, начальник подозреваемый. Брис Кук, дурак, Йоргерсер. Списался, а нафиг не сдался. Поступила анонимная доходка, в порту загружает большую партию кофе из Колумбии. Зерен спрятан пакет героином, охраняющий разгрузку будет всего несколько человек, что они должны сдаться без боя при виде полиции. Так. Фичбах, Коти, Чубака и спецназ. Езжать туда. И вы справитесь. Блин, фанаты какие-то. Ограбление. Нифига себе, ограбление фанаты. Офигеть просто. Я некого посылать-то, ёбать, этих фанатов. Так, женщина схватила второй степпер, и в руках степпер выглядит смертельно. Постараться ей залить кровь в глаза и попытаться успокоить ее. Посмотреть ей залитые кровью глаза. Вот спокойно сделали, молодцы вообще. Вообще прелесть. Хорошо сработали. И здесь вы успеете, я думаю, нет.
Отказать, извините, у меня подкрепления будет, нифига. Да вы без подкрепления все справились, вообще молодцы. О. Увы, я не могу где-то помочь. А, уже тревога даже, вообще совещательно прям повезло. О, дофига вызовов. И два одинаковых секунды. Так, непредставившийся мужчина запасным голосом сообщил, что прямо перед его дом какие-то люди взрывают фейерверки и мешают ему спать. Выглядят они как бомжи, но у них огромные сумки со всякими петардами. Брескук, дурак. Сейчас туда тронем. Вот прибыли и как раз сюда поедем. Патрик Боккер сообщил, что на территории их фермы пришло около десятка каких-то людей со странными оборудованиями. Они ходили место на место, а затем остановились и стали копать огромные ямы. Мистеру Боккеру не понравилось. Кто-то это у него сзади в дворе, и он пошел разобраться, развелась драка, фермер сильно избит. Понятно. Фичбек, Котти, Чубака, Йоргаса. Езжай туда. Вот такие, короче, пироги, блин. Здоровые, нифига. Вот 5 часов уже. Так, во. Закрыть пока. О, закрыть пока, ничего не изменилось, нифига. Да по улице ходят трое пьяных мужчин, поджигают, бросают с сторон петарды, фейерверки. Увидел полицию, один из них выхватил из сумки красную шашку. Похоже, динамитный поджог фишку. Так. Так-так, нацелиться на мужика и шокера. Да больше бросай красную шашку, одному из своих товарищей, Фити, и уже половину сгорел. Высадь мужчины шаш. Лечь на землю, закрыть голову, отбежать и пушить подальше. Сделал так. Просто больше нет вариантов никаких. Порча имущества. Чё тут у нас? Ну, все, короче, молодцы, хорошо сработали. Все, завершить рабочий день. И чё? А, вот завершить, короче, поинт. У нас суббота уже, 5 октября. Инвалиды требуют повышения пособий. Невеста от счастья слегла с сердечным приступом прямо в ЗАГСе. Нифига, вот этот поворот. Галерея современного искусства приглашает на уроки рисования. Понятно, поедем на работу. Да, подумайте, у нас здесь суббота будет день. Сегодня обещали дождь, у меня очень слабый иммунитет, я боюсь заболеть. Да блин, какой дофиг иммунитет? Ё-моё, это вообще дурдом. Все, блин, температуры бывают, работают. А вот тут иммунитет у него. Так, сразу 7 часов вызов у нас. Так, два мусорщика очищали контейнер возле автобусной остановки. Пристал под выпивший мужчина, который стал принимать профессию мусор. Мусорщика, а затем пытался завязать драку. Мусорщики разозлились и сломали мужчину руку. Забрали его мусорку и поехали дальше по своим... Уиллексон... Хуант. Я думаю, вдвоём-то справитесь, ё-моё. А это аж с опасением, я даже выбрал, нифига себе. Ну ладно. Опыт хоть... Не 100 уже, а одного около 200, другой 230. Вы должны что-нибудь сделать.
Где это? Так, в парке. Два старичка сидели на скамейке в парке, играли в шахматы. Внезапно один из них смел фигуру и схватил доску и начал избивать его своего соперника. Поторопитесь, у старика уже вся голова в крови, сообщил очевидец. Брент Кеннеди Гей. Туда, на всякий случай, старика лучше аккуратненько. Так, полиция догнала мусорщика, я оставил его. Скови вышел по избивающей мужчины комби. Мужчины, шутите их, хватит вызывать заложника. Ребята, что произошло? Пьяный мужчина вылезел из мусоровода, отряхал от грязи и выбросил добраться в полицию, а вот настоящие твари пожаловали. Так, заловать мужчину руки, надеть наручники. Вот так вот сделаем все и фиг с ним. Нифига, а почему преступники пойманы? Ой, преступник убежал. Чё-то я не понял нифига, Егора. Так, нападение, приступаем, что старика, что увезли бы. Понятное дело. А, еще вызов. Угроза взрыва. Пожилая сотрудника компании сообщила специализировали поставки офисных принадлежностей, сообщил, что курьер доставил им какой-то подозрительный светок. Обратный адрес, на который за база кепчуков или крови. Никто другой не слышал. Но мне кажется, что внутри что-то тикает, сообщила. Так, вставал в отдалх. Уликса и бред, езжай туда, разберитесь с четвером на всякий случай. Самых опытных своих, это смену отправляем. Так, ограбление, что у нас ограбление? Так, девушка фармацевт сообщил, что у нее аптеки ловится наркоман с обрезанной трубы. Хаут и Кеннеди. Ну, гей, что-то съездите втроем, разберитесь с этим делом. Уже 3 часа, это хорошо. Это очень прекрасно. Так, нарушение общества. Так. Мне оказалась большая коробка с крепкой, которую вернул недовольный покупатель. Понятно все здесь, а? Возмущенная девушка сообщила, что прямо напротив ее любимой скамейки в парке собираются какие-то бездельницы, развратные, обтягивающие одежды и ковыркаются там, плюют на чувства верующих и воспитают прохожих. Робис, Град и Требор. Сейчас туда больше у меня нет людей вообще. Все это задание. Так, наркоман разбил окно и двери и уже залез в нее, которые ноги торчали снаружи. Так, выпал из окна обратно на улице, Равис обрез трубки и пытался сбежать. Вот и все, и преступник пойман. Веселье иди, гражданские люди вообще хорошо сработали. Езжайте обратно, то у нас работников не хватает, нифига. Вообще никого нет, только я где-то. Так, пожилой мужчина разгневался, представляя йоги, которые решили провести мастер-класс в парке. Или какая-то непонятная. О, нападение в ресторане, еще какая-то фигня. Комберли Адамс признавал свое день рождения в компании друзей и знакомых. После положительных застоя они начали открывать подарки и обнаружили одно из огромных долты раскрасилось, а затем схватил секс-игрушку и набросил
надеюсь, своей Закова, который разыграл ее таких подарков. Сука твоя бездушная. Где же полный моих заковок и себе и семинарий? Что они обо мне подумают? Ревела мисс Адамс, продолжал избивать парня, который головой вот-вот превратится в кровавый весь. Давайте все как опытных. Ой, Александр Берт Мадал Станвал. Нет, это что ты вообще, Робис, ты я фиг узнать тебе, ты такой-то вообще? У меня нет, о, работники появились. Так, посмотрим, что за вызов. Так, сторож Теодор Дерамус сообщил, что на кардинической фабрике 5 человек в масках взломали дверь и скрыли внутрь. Сторож сказал, хотел использовать свой долг и вмешаться до его, но пугали количество злоумышленников. Да, и был просто при... Прибыли меня приезжать, сау разбили. Приезжайтесь и сами разбирайтесь. А. Хаот Кеннеди требует гей. Доезжать. Ну, извини, у меня 4 лету свободных работников вообще. Типа тут какой-то жал до шума. Раздражал мужчина. Пора в трубку, что у соседей со всех сторон стоит какие-то жуткие сладкие крики. У меня сейчас кровь из души пойдет. Я до остановить их. Робби сыграет, езжай туда. Дел со своей силой бьет парня по голове, который, судя по всему, уже его путем создать. Вокруг собирает огромная толпа, дерущаяся и не получает... подбраться, так схватить со стола рюмку и с водкой и бросить девушку, силу пробиться дерущимся и со всей силы дует полицейский сток. Удив полиц, девушка немного проходит себя, вскакивает и опускает черный выход, расталкивает людей с секс-игрушкой, бросает жертву, которая очко. Вооруженные шокеры побежали за девушкой. Правда, днюхи ее забрали, вообще супер, да? Вот это поворот судьбы для девушки, а. Просто огромный. Хорошо сработали. И помоги еще при этом охранник. Так, мисс Кент, пожалуйста, пьяного соседа, который решил среди ночи пострелять по бутылке, по пивной бутылке. У себя на заднем дворе бросать это алкаша за решетку, пока у кого-нибудь не пристрелил. Александр Брент Вандал Станвал. Взять туда. А полиция вызвал Керк Варки, бывший пациент психиатрической лечебной, который перестал внимать приписанные лекарства. Понятно. Важный вызов, можно так сказать. Ну вот и все. День рабочий заканчивается. Стрельба. Так, присутствую пользоваться DVD, гражданский DVD. Хорошо сработали. Уставал, скоро я буду 1000 уже. Я вообще свой трудом. И то все не донял, а без первых дней. Работа, как мы эту игру играем. Ну что, все, завершить рабочий день. Да, завершить рабочий день, чекпоинт. 6 октября, воскресенье. Наркоман в городе вырос на 38%. Шахматист из Фуберга. Побереться за звание чемпион мира, директор театра, а уже свежие лица и новые голоса. Ладно, все, хорошо сыграли, все довольны нами, даже Берия что-то странно довольна. Давайте все, пока, всем удачи, увидимся в следующей серии, других прохождений. Всем до свидания, всем пока.